Здравствуйте, дорогие друзья. Вот так вот. Allroad здесь, Allroad там, вот здесь Allroad. Вот так вот. Везде Allroad. Так, и еще покажу Allroad сейчас. Есть еще один Allroad. Вот. Вот еще один Allroad ждет меня. Сейчас скоро возьмусь за ним. Там надо подвеску делать. Надо сделать этот пневмо спускает. В общем, есть над чем работать. Вот так вот. Что хотел добавить. В общем, все знают, здесь у этого Allroad 500 тысяч пробег. Вот. Здесь вот это моя вот красопета. Да, вот эта машина моя была. Вот. Лет 6 назад вот она. Я ее владел. Потом продали одному владельцу. Потом вот сейчас другому уже. И в концовке она уже снова, так сказать, только я к ней прикасаюсь. Больше вроде никто не трогает ее, кроме владельца. Вот, я хотел просто сказать, что вот, ребята, я купил эту машину, у нее было 197 тысяч пробега. Пробег оригинал. Пробег оригинал там было 197 тысяч. Я прокатился. В общем, короче, она уже сотку отъездила. Вот сейчас 300 тысяч. 305 тысяч уже. Вот, что хочу сказать, ребят. Я поменял амортизаторы оригинал. Тогда, 6 лет назад, вот ей все. Но вот рычаги, вот, ни один рычаг я не менял. И вот эти тоже. В общем, и знаю, тот владелец, кому я продал, то есть он тоже не менял ни один рычаг. То есть у него, я думаю, что эти рычаги проехали уже 150 тысяч, наверное, точно. Вот все рычаги верхние, то есть нижние, никогда ничего не менялось. Вот в рычагах точно знаю. Только я поставил оригинальные амортизаторы. Вот лет 6 назад. Вот это оригинал. Вот, хотел просто сказать, представляете, какая подвеска, сколько она отъездила, как бы без проблем. И они еще ходят, не стучат, ничего. Очень важны амортизаторы для этой машины. Вот, и дальше, что хотел сказать еще, добавить, что про рулевую рейку. Вот. В общем, короче, появился какой-то люфт у человека. Но у него люфт был, как бы люфтят вот этот звук, просто хотел вам показать, как это работает у них. Вот, оказалось, пыльник порванный. Там внутри был пыльник порванный. Вот. Туда грязь, все такое летело. Вот. И вот у меня, вот, рейка, видите, да? Многие думают, что вот эти тяги сломаны. Да, а это вот вал именно внутри, то есть он вал уже стучит. Вот если у вас вы за руль дергаете вот так вот и слышите люфт, то есть стук, то это вот рейка. Но с этим ничего не поделать. То есть рейка не течет. Я сейчас помою, все, тут пыльник новый поставлю. И все. Но рейка не течет, ничего такого не происходит. Но просто чтобы вы знали, что многие меняют тяги, а это вот там рейка, вал внутри. То есть, представляете, это я еще ездил на ней, она также делала. И до сих пор едет. Ну, как бы неприятно, вот на маленьких кочках это проявляется больше. А по трассе это вообще не ощущается. Но до сих пор едет, как бы ничего, нормально, работает все. Поэтому, короче, вот так вот. Если, конечно, заморочиться, то можно поменять рейку. Но я не вижу в этом смысла. Вот она уже 100 тысяч проехала. Пока не течет, то есть
это уже вот так вот. Друзья, в общем, короче, хотел вот вам показать, что вал это стучит внутри рейки. Это почти на всех аллроудах. Вот его видно, что он там гуляет. Вот. Вот этот стук. Вот так вот. Но бывает иногда, что тяга тоже может быть ломаться, да, но вот обычно вот стук вот отсюда. Вот так вот, друзья мои. Двигаемся вперед. Вот форсунки здесь текли, на этой машине. И недавно поменяли форсунки, и течь перестала. Вот. И поменяли форсунки, и она вообще стала ехать еще лучше. На мой взгляд. Владелец не ощутил, а я вроде ощутил. Вот так вот. Друзья, в общем, короче, тут вот я докопался до до правды, короче, не могу понять. То есть, если вот этот шум, вот, вал сам ходит в втулке, то есть вал сам ходит. Но я вот нашел еще вот у человека, короче, дело было так, у него не было люфта в колесе, а был сделан сход-развал и появился, то есть, еще какой-то дополнительный люфт. А сход-развал у этой машины давно никто не делал, потому что я знаю, она была моей машины, и кабрезину не жрала она спереди, ничего такого. Но у меня она не жрала, я когда ездил, то есть не жрала. Но дело в том, что с моего как бы езды и до отсюда она 100 тысяч прошла, да, поэтому... Жрала, вот летом начала жрать. Ну, лето начала жрать, вот. Но, значит, короче, какие-то моменты произошли, что начала жрать. Может быть, из-за рейки. То есть рейка это самая пришла. Вот. Но дело в том, что, короче, поехал человек, делал сход-развал, и появился люфт. Прям очевидный вот люфт. И я тут выяснил, что есть люфт вот такой. Вот здесь вот вал сам ходит вот туда-сюда, туда-сюда. Но есть еще вот там из рейки, вот оттуда выходит, то есть вал, который от руля идет, и у него есть вот здесь вот звезда, которая толкает вал туда-сюда. И вот эта звезда там тоже люфтит. То есть вот так вот. А ну, Илюша, сделай. Вот видно, да? Колесо стоит на месте. Вот он. То есть там тоже люфтит. Вот. Вал стоит на месте. А вот эта звезда, а ну крутить чуть-чуть побольше. Побольше, крути руль. Вот там, то есть, этот самый... А крути. Так, посильнее. Вот, там вал внутри. То есть, эта звезда люфтит вот на валу. В общем, короче, есть вот момент. Уже, я думаю, что с рейкой... Вот так вот. В общем, есть проблема. Вот так вот. Так. Друзья, вот эта красотка. Я ее засунул сюда. Взялся за ее. В общем, здесь нужно снимать мотор. Нужно все сделать. Но человек пока не имеет возможности. Попозже чуть-чуть. Пока вот решили шруза. Вот. То
То есть надо шруза, все, что необходимое. 2 пневмобаллона, короче, вот меняю. Ремкомплект компрессора и 2 внутренние шруза буду менять. В общем, и посмотреть, что там еще по необходимости. Да, датчики пневмо, коррекцию буду делать, то есть все буду исправлять, чтобы она ехала нормально. Пока временно, как бы, чтобы она на работе. Вот, коррекцию пневмо буду делать, чтобы все было нормально, вот. Потому что спускает у человека, вот как написано, надпись. В общем, вот так вот она хорошая. Тут не лазили кривые руки, она у меня была на диагностике. То есть здесь в целом все, машина в очень хорошем состоянии, вот все нормально, все фишки, все на месте, все четко, именно то, что мне нравится. Вот тут я буду лазить, наверное, первый, когда спущу мотор, вот, и сделаю все нормально, чтобы было, вот. Вот так вот, друзья. Вот. Что по ней, в общем, да, понятно. Я показал. Все. В общем, вот комплект, короче. Пока что. Да. Да, она не качает уже там все. Вот. И шруза тоже. Шруза вообще жесть. Вот. Вон там-то просто от них. Внутренние Вот. мертвые, да? И, а наружно? Все. Да ему там вот, можешь взять. Оружие. А, и все. Он отваливается. Вот. Вот так вот. Все. Дырявый, да? Да, да, да. В общем, все, как обычно, друзья. Двигаемся вперед.